Здравствуйте, вы на канале S-Механика. В ремонт прибыл автомобиль Ford Galaxy с проблемой стука рулевой рейки. Рейка такая же, как в 4-м Mondeo. Стандартная их болячка. Снимаем рейку. Итак, рейка снята, пыльники поснимал, вот дефектуем. Значит, воды здесь внутри не было, немножко уже подтеки масла есть. Наконечник этот нормальный, тяги менялись. Здесь есть стук в рулевой рейке, здесь патрон с пластиковым вкладышем. Он сделан так, что он как бы стучит из-за того, что он жесткий. Это стандартная их проблема. Здесь люфта, стука нету. Наконечник под замену, он люфтит. Но стука и люфта здесь нету только лишь потому, что здесь уже кто-то побывал. То есть здесь вот видно оторвана такая красная стопорная шайба. Здесь была замена рулевых тяг в этой рейке. И стандартная проблема в этих рейках при замене рулевых тяг, вот эту регулировочную пробку, ее просто выплевывает наружу, срывает с резьбы и начинает вот эта вот сторона вала, она просто болтается внутри. Здесь уже такого нету, то есть ее потом назад закрутили как бы. Но не суть, все равно рейка стучит, она как бы больше справа стучит. Но клиент жаловался и на стук слева, поэтому это наконечник может быть. А также с левой стороны, вот стойка стабилизатора я нашел, она как бы, в ней люфта нету, но она вот так вот жестко очень работает. Это сейчас уже чуть разработалось, а как бы так она такая жестко перещелкивает, и этот щелчки эти, они расцениваются, типа как стук. Потому вот такая история, разбираем дальше. Разбираем рейку. После снятия стопорного кольца с правой стороны выпрессовываем вал вместе с патроном справа на гидравлическом прессе. Иначе, если это делать молотками, гарантированно рвется кольцо на поршне. Извлекаю внутренний сальник при помощи специального приспособления. Так, рейку разобрал по состоянию деталей. Червяк, входной вал в отличном состоянии, с ним обычно проблем не бывает. Корпус отличный. Вал это с правой стороны хорошо, ржавчины нету. Здесь уже какая-то коррозия взялась, то есть какая-то влага сюда попадала. Поэтому будет рекомендована замена пыльников. Зубья отличные. Втулки. Вот это справа. Мы ее доработаем, потому что здесь внутри жесткий пластиковый вкладыш. В общем, она будет стучать с жестким вкладышем. Вот этот прижим, в принципе, в хорошем состоянии, явного износа по нему незаметно, поэтому он тоже доработается, будет с демпферными резиновыми колечками. Вот эта закрутка, у нее сорвана резьба, ее нужно будет изготовить новую. Ну и плюс она внутри пустотела, это тоже ей помогает сорваться. Пружинка подсгнила, ее тоже надо поменять. Ну и замена, естественно, сальников. Итак, все детали подготовлены к сборке, все вымыто, отшлифовано, расточено, очищено. Вал отшлифован, там минимальные были пятна от коррозии. По втулкам. Вот этот прижим модернизирован таким образом, что сюда установлено колечко и сюда, которое будут его придерживать в корпусе. Сюда я обычно 2 колечка ставлю, но здесь вот видно след, где работает прижим, и сюда только одно влазит. Я думаю, этого достаточно будет. Это вот с правой стороны патрон, он изнутри расточен. Опять-таки сделана проточка под резиновое колечко, которое немножко наружу выступает. И вот такая втулочка, материал полиэцеталь. То есть такая более классическая конструкция, наподобие как BMW, там 60-ки какие-нибудь. Вот, она будет резиночка обхватывать эту втулку, и то есть на валу стука не будет.
Дальше изготовлена прижимная закрутка, заглушка, опять-таки из BMW-шной, там буквально ее немножко надо было размер уменьшить, диаметр резьбы 40 на 1,5. BMW-шная же пружинка сюда ровненько хорошо встает. Ну и новый комплект сальников. Рейка собрана. Вот проверяем. Никаких люфтов, стуков, зазоров. Даже на полном вылете. Все тихо. При этом, в принципе, достаточно свободно она вращается. Вот комплект новых пыльников, новые наконечники. Ставим на машину. Однако история на этом с S-Max не заканчивается. Рейка успешно установлена на автомобиль, все стало ровненько, красиво, стойка стабилизатора заменилась, новые наконечники, все как бы заправлено, все работает, все отлично. Но после тест-драйва, вернее в ходе тест-драйва, был обнаружен очень сильный стук с левой стороны. В общем-то, до ремонта у меня не было как бы задачи делать тест-драйв и определять дефекты там подвески либо что-то такое. Сказали слева, как бы рейка. Хорошо, рейка так рейка. То есть ремонт рейки в любом случае он был необходим. Вот. Хотя не совсем было понятно, как она слева стучала, но в любом случае ее надо было делать. Однако при тест-драйве машина едет и очень сильно гремит с левой стороны. По подвеске, в общем, никаких претензий нету снизу. То есть все сделано, все хорошо, снизу никаких люфтов, зазоров нету. Но стук слева, единственный вариант, который, в принципе, я изначально и предполагал, он и подтвердился. Это верхняя опора амортизатора. Вот, если даже просто я сюда подразобрал, и головка, она просто свободно вращается. То есть, вероятно, какие-то ремонтники ее просто не зажали. Зажал эту опору гайковертом. Вот она зажата. Итак, тест-драйв номер 2. Едем по гравийке. Назойливого стука, который был прям на таких ямках, очень сильно стучало, его нету. Но на некоторых больших ямах все же с левой стороны глуховатый такой стук пробивает. Поэтому все-таки клиенту будет рекомендована замена амортизаторов передних.